Всем привет, с вами я Снегурочка И Я еду К маме на работу а Потом Мы едем к Макси И она там будет сниматься Как видите погода не айс Очень плохая Дождь Идет вообще Не очень хорошо Вон Даша идет Снимает Вот она она снимает тоже. Э, это плейгер. Кстати, я э, реклами... как бы не рекламирую, э, хочу вам сказать, чтобы вы на нее подписались. Вот, это очень хороший человек. Вот. Ну и на меня не забывайте подписываться естественно. Я сейчас э, подожду маршрутку, как я ее дождусь, я включу камеру, так что. Никогда не уходите. Так, вот я вышла. И сейчас иду к маме на работу. Ой, мне еще очень долго идти. Я ехала на трамвае. Да. поэтому я очень долго ехала целых 30 минут господи это было самая долгая моя поездка ладно как я доберусь до мамы или попозже немножко как буду подходить к маме я, это. я вам э, покажу где я вообще иду Итак, я уже подхожу к маминой работе. Тут туристы идут, да? Смотрят, как я снимаю. Так. Как я говорила, я уже подхожу. Вот, я почти подошла. Снимать еще неудобно. Потому что холодно. О боже. Ну вот я уже пришла. Вот я иду с мамой на работы. Мы сейчас поедем в Максим. Вот она, собственно, моя мама мы идем по очень-очень длинной дороге. Очень-очень. Машины сейчас думают, что нет. что я их снимаю? Ладно. Я продолжу свое видео уже в максимум. Да. Так что ждите как бы я в Максе. И сейчас моя мама проводит съемки. И мы, я сейчас спускаюсь по эскалатору. Мы сейчас к ней пойдем. Ну, снимается пока что не она. Другие люди. Я поеду на лифте. И вот мой лифт подъезжает. Ха -ха. Вот я вышла. Я сейчас иду на съемки. О боже. Это страшно. Моя мама пока что сидит. Но сейчас будет про Сигвей. Потом будет мамина очередь. Это будет боже. И я тоже буду там сниматься. Даже два раза. В мамином и в и маминой подружке. Итак, я пришла. И сейчас мы отправляемся в Сигвей. Да. В следующем видео я вам покажу, как проводятся съемки. Пока с вами была я, Снегурочка.